телефоне, который окажется слабее, я просверлю дырки. Начнем. Замеряем мощность первого телефона. Для этого в Телеграме находим специальный бот, где будем тестировать мощность. Заходим туда и начинаем тестирование. Первый телефон при тестировании мощности набирает 6000 зайцев. Далее тестируем второй телефон. И он там при тестировании мощности набирает 12 тысяч зайцев, а это больше. Значит, первый телефон просверливаем дрелью. А сколько твой телефон способен там набрать? Напиши свой результат в комментариях.